Привет, друзья! Германия постепенно теряет статус последнего, скажем так, сейфа Европы. С лета 2027 года на всей территории ЕС вступает в силу единый потолок на наличные расчеты – 10 тысяч евро. То, о чем спорили годами, становится реальностью. Любые сделки сверх этой суммы в бизнесе будут запрещены правилами. Для немцев это серьезное изменение привычной финансовой культуры, в то время, например, как во Франции лимит в 1000 евро действует уже давно, а в Греции, например, он составляет около 500 евро. Германия до последнего избегала подобных ограничений, теперь же этот особый путь завершен. Купить дорогой автомобиль, часы или антиквариат, просто выложив наличные на стол, уже не получится. Брюссель объясняет это борьбой с отмыванием денег, но для обычного человека это означает, как вы понимаете, снижение уровня анонимности в расчетах. Вводится система дополнительного контроля. Если раньше, например, продавцы начинали задавать вопросы при сделках от 10 тысяч евро, то теперь порог внимания снижается. При покупках, например, от 3000 евро розничная торговля обязана проверить личность клиента и зафиксировать данные в установленном порядке для возможных проверок финансового мониторинга. Это означает, что покупка даже подержанной машины или дорогого кухонного гарнитура теперь оставляет формальный след в документации. Фактически власти сегодня выстраивают более плотную систему контроля финансовых ваших операций, которая затрагивает как крупные переводы, так и часть расходов именно среднего класса. По сути, наличные деньги все чаще используются для небольших повседневных покупок вроде продуктов или кофе. Более крупные сделки, соответственно, постепенно переходят в безналичную форму и находятся под контролем регулирующих органов. Германия, где традиционно, вы знаете, считалось, что наличные – это свобода, теперь адаптируется к общеевропейским правилам, и период, когда можно было распоряжаться крупными суммами полностью анонимно, постепенно уходит в прошлое. К лету 2027 года к этим изменениям придется адаптироваться большинству жителей. Важнейший здесь вопрос, где проходит та граница между контролем и личной свободой. Здесь есть принципиальный нюанс, о котором стоит знать. Новый лимит в 10 тысяч евро распространяется прежде всего на коммерческий сектор. Если вы, например, покупаете подержанный Mercedes у соседа или через частное объявление, закон, как правило, допускает расчеты наличными в более свободной форме. Пока в сделке не участвует предприниматель или фирма, жестких ограничений нет. Но как только вы переступаете порог автохауса или мебельного, например, салона, включается правило финансового контроля. На фоне соседей по Евросоюзу немецкий лимит выглядит относительно мягким. В той же Франции или Испании за покупку свыше 1000 евро наличными предусмотрены штрафы, которые могут достигать довольно-таки ощутимой доли от суммы сделки. В Греции, я вам сказал, планка составляет около 500 евро, что фактически стимулирует вообще безналичные расчеты. Однако для Германии это база для возможных дальнейших изменений. Евросоюз задает общую рамку, но оставляет странам право корректировать ограничения, включая их ужесточение. Почему же это происходит именно сейчас? Власти внедряют более структурированную систему контроля. Суть в том, что при лимите в 10 тысяч евро большинство обычных покупателей не почувствует резких изменений, но бизнесу придется строже соблюдать требования отчетности. Любые попытки формально, скажем так, разделить платеж на несколько частей с целью обхода этих правил могут рассматриваться как нарушение законодательства. Налоговая служба, Финансамт получает больше инструментов для сопоставления этих данных о крупных покупках и официальных ваших доходах. В отдельных случаях это может привести к дополнительным проверкам, если уровень расходов ваш существенно расходится с задекларированными вашими доходами. Давайте объясню на пальцах, что такое цифровой евро. Представьте, что у вас в кошельке лежат обычные бумажные купюры, которые вы можете потрогать. А цифровой евро – это точно такие же деньги, только они живут не в кожаном вашем кошельке, а в специальном приложении на вашем телефоне или на отдельной карточке.
Это даже не криптовалюта, которая сегодня стоит, например, миллион, а завтра, как мы с вами неоднократно видели, на десятки процентов ниже. Это официальная форма денег от Европейского центрального банка ЕЦБ с тем же номиналом, что и наличные. Многие переживают, а если выключат свет или пропадет интернет, как я заплачу? В этом и есть одна из ключевых идей, которую сейчас тестируют. Цифровой евро планируется сделать доступным в офлайн режиме, то есть без интернета. Вы просто подносите свой, например, телефон к устройству продавца, и платеж проходит напрямую. При небольших офлайн платежах разработчики заявляют более высокий уровень приватности по сравнению с теми же обычными безналичными операциями, хотя точные правила доступа к данным будут зависеть от окончательной модели системы. Но есть и свои, конечно же, ограничения. Чтобы не создавать отток средств из банков, обсуждается лимит хранения. Ориентировочно это до 3000 евро на одного человека. То есть превратить цифровой кошелек в основной инструмент для крупных сбережений не получится. Если сумма превышает установленный предел, излишек может автоматически переводиться вам на обычный банковский счет. Предполагается, что к концу десятилетия у людей появится выбор – либо платить наличными, картой или цифровым евро. И здесь важно понимать, речь идет не о замене наличных, а именно о добавлении еще одного способа оплаты. Но давайте сегодня еще посмотрим на возможные изменения там, где их ждали меньше всего – в выплатах по болезни. Обсуждаемая новая реформа здравоохранения Фридриха Мерца может повлиять на доходы тех, кто вынужден долго лечиться. Германия сегодня планирует пересмотреть правила выплаты пособия по болезням Krankengeld. Сейчас ситуация выглядит так. Если вы болеете дольше 6 недель, страховая касса вам платит около 70% от вашей грязной зарплаты, но не более 90% от того, что вы получали на руки. По обсуждаемым предложениям эти параметры могут быть снижены, то есть порог в 70% сегодня рассматривается к уменьшению до 65%, а вот верхнюю планку выплат до 85% от чистого вашего дохода. Для обычного работника это может означать снижение выплат именно в тот период, когда расходы ваши на лечение и восстановление особенно высоки. Власти объясняют это необходимостью оптимизации расходов системы. В проектах обсуждения указывается, что уровень социальной поддержки в Германии выше, чем в ряде других стран Европейского Союза, и требует его пересмотра. На практике это может означать изменение действующих лимитов выплат, которые, например, в 2025 году, напомню, составляли максимум 135,63 евро в день. Для людей с хроническими заболеваниями, которые требуется длительная реабилитация, даже разница в несколько процентов способна, как вы понимаете, повлиять и на семейный бюджет. Но самым обсуждаемым пунктом стал так называемый частичный больничный. Идея заключается в том, чтобы сотрудники могли возвращаться к работе постепенно. Например, выполнять задачи по 2-3 часа в день, оставаясь в процессе лечения. Чиновники представляют это как более такой мягкий формат возвращения к работе, однако критики указывают на возможные риски давления. Если страховая касса сочтет, что человек способен трудиться частично, полный объем выплат по болезни может быть сокращен. В такой ситуации человек может оказаться между восстановлением здоровья и необходимостью сохранять доход. Сегодня такая концепция, скажем так, частичного больничного может на самом деле изменить привычную логику немецкого рынка труда. Раньше, вы знаете, система была достаточно простой. Врач выписывал медицинскую справку, и вы либо считались полностью нетрудоспособным, либо здоровым. Теперь же обсуждается промежуточное состояние, врачи могут получить право официально подтверждать, что человек способен выполнять свои обязанности частично. Например, наполовину или на 3/4 рабочего времени. Эта модель напоминает уже существующую схему постепенного возвращения к работе, но с одним важным отличием. Новый подход рассматривается как более системный инструмент регулирования нагрузки и расходов. Новые правила могут затронуть случаи, когда болезнь длится более месяца. Чтобы схема заработала, потребуется согласие 3 сторон.
врача, самого сотрудника и работодателя. В обсуждениях реформы указывается цель более эффективно учитывать так называемую остаточную трудоспособность человека. Вместо полного выпадения из рабочего процесса предлагается сохранить частичную занятость, аргументируя это поддержанием навыков и более мягким возвращением к работе. При этом эксперты отмечают, что такой подход также связан с оптимизацией расходов системы социального обеспечения. Правительство Фридриха Мерца сегодня рассчитывает, что подобная гибкость поможет сократить общее количество длительных отсутствий по болезни. Когда сотрудник работает хотя бы по несколько часов в день, нагрузка на страховую систему, соответственно, снижается, поскольку часть дохода покрывается работодателем. Для системы здравоохранения это рассматривается как способ сбалансировать свои расходы, а для компании возможность дольше удержать сотрудника в рабочем процессе. Однако для самого работника это может стать непростым выбором. Действительно ли он готов возвращаться к работе раньше, после восстановления, или такой формат будет восприниматься как дополнительное давление в сложный период? Модель частичного выхода в строй на бумаге выглядит как на самом деле гибкий график, но на практике может оборачиваться для сотрудника финансовыми потерями. Возникает, например, ситуация, при которой за отработанные часы человек получает только пропорциональную часть зарплаты. За оставшееся время сниженное пособие по болезни. В результате суммарный доход может оказаться ниже привычного уровня. Человек вроде бы находит в себе силы вернуться к работе, но его общий финансовый результат снижается по сравнению с полной выплатой. Давайте разберем это на конкретном примере в евро. Представьте сотрудницу с чистым доходом нетто в 3000 евро. Если по новой схеме она выходит на 50% рабочего времени, фирма платит ей соответственно половину, 1500 евро. За оставшиеся 50% времени страховая касса начисляет частичный Краnkengeld. При обсуждаемых параметрах это может составлять до 80% от утраченной части дохода, то есть около 1275 евро. В итоге на руки она получает примерно 2775 евро. До изменений разница могла бы быть меньше, а теперь потенциальная потеря увеличивается и ежемесячный доход, соответственно, снижается сильнее. Дополнительные десятки евро выпадают из ее семейного бюджета за счет изменения правил расчета. Такая реформа меняет классический принцип: либо ты болен, либо ты здоров, вводя промежуточное состояние. Формально человек продолжает считаться находящимся на больничном, это так, но при этом выполняет часть своих обязанностей. Это создает более сложную ситуацию с распределением ответственности и нагрузкой. Если раньше врач полностью освобождал вас от работы для восстановления, то теперь система допускает вашу частичную занятость. Для вас, как для работников, это означает снижение дохода, а также риск более длительного восстановления, так как полноценный отдых, вы понимаете, в режиме полуработы становится сложнее обеспечить. Безусловно, у идеи постепенного возвращения в строй есть и свои плюсы. Для многих это реальный шанс не выпасть из обоймы и не потерять свою квалификацию за месяцы отсутствия на работе. Работодатели сохраняют ценные кадры, а страховые кассы снижают нагрузку, перераспределяя часть выплат. Однако вместе с этим эксперты указывают и на потенциальные риски, которые активно обсуждаются. Главный из них – это, возможно, неформальное ожидание более раннего возвращения сотрудника. В таких условиях человек может почувствовать необходимость выйти на работу раньше, чем его состояние полностью стабилизируется, понимаете? Особую тревогу у медика вызывает и применение этой модели к психическим и хроническим заболеваниям. Если при травмах все относительно понятно, то при депрессии или эмоциональном выгорании определить процент трудоспособности крайне сложно. В результате возникает такая сложная промежуточная ситуация. Человек уже не полностью не трудоспособен, но и вроде бы и не готов к полноценной нагрузке. В таких условиях возрастает риск переутомления и затягивания самого восстановления, особенно если человек старается сохранить доход. В конечном счете специалисты говорят о возможном изменении баланса в системе защиты работников.
Болезнь в большей степени начинает влиять на личную финансовую ситуацию человека. Даже при частичном возвращении к работе уровень дохода может снижаться по сравнению с прежним. А это означает, что период болезни становится серьезным финансовым испытанием для многих сотрудников. Но и это еще не все. Давайте посмотрим на другую болевую точку – это рынок труда, где на смену послепандемийному росту пришла более сдержанная реальность, заставляющая многих внимательнее относиться к своей занятости и стабильности дохода. Рынок труда в Германии переживает период стагнации, и сегодня ожидания быстрого восстановления снизились. Статистика показывает, количество открытых вакансий существенно сократилось по сравнению с пиковым значением в 2022 году и в ряде оценок опустилось даже ниже уровня 2019 года. Энцо Вебер из Института исследований рынка труда ИАБ отмечает, что ситуация вызывает обеспокоенность, так как новых объявлений о работе сейчас меньше, чем даже в предыдущие годы. Экономика замедляется, и вместе с этим снижается ощущение уверенности в завтрашнем дне. Вместо активной смены работы и поиска новых форм занятости многие жители Германии выбирают именно стабильность. Все больше людей предпочитают оставаться именно на текущих позициях, даже если они не идеальны, ради гарантированного дохода. По оценкам экспертов, рабочие места в государственном секторе, медицине и образовании остаются наиболее привлекательным именно за счет своей надежности, несмотря на умеренный рост зарплат. Готовность к риску снижается, сотрудники чаще ориентируются на безопасность, а работодатели в таких условиях получают больше пространства для пересмотра условий труда. Особенно это видно сегодня в сфере удаленной работы. Период, когда, помните, гибкий такой формат был широко доступен, постепенно меняется. По данным портала Indeed, доля вакансий с возможностью удаленной или гибридной занятости снизилась примерно до 14%. Компании все чаще возвращают сотрудников в офис, опираясь на текущую ситуацию на рынке. Конкуренция за такие удаленные позиции возрастает, и на одну вакансию может приходиться довольно-таки большое количество кандидатов, чем раньше. Для тех же, кто привык работать из дома, это означает необходимость адаптации. Либо возвращение к офисному формату, либо более длительный поиск подходящей работы. И сегодня статистика портала Indeed это подтверждает, период активного роста домашнего офиса в Германии постепенно уходит в прошлое. Если сравнить данные, то еще в начале 2025 года почти каждая пятая вакансия предполагала гибкость, а сегодня этот показатель держится, как я сказал, на уровне около 14%. Происходит такой откат от более традиционной модели работы. Крупные немецкие компании, например, такие как SAP и Deutsche Bank, уже ввели требования возвращения сотрудников в офисы на 3-4 дня в неделю. В условиях замедления экономики работодатели стремятся к более плотному взаимодействию со своими командами и контролю рабочих процессов. При этом рост вакансий чаще наблюдается в сферах, где удаленная работа невозможна. В строительстве, медицине и промышленности, включая те сегменты, связанные с государственными заказами. Параллельно рынок меняется под влиянием искусственного интеллекта или КИ. Международные компании, такие как Amazon, уже объявили о сокращениях, объясняя это повышением эффективности за счет автоматизации. В Германии ситуация развивается более постепенно, однако по данным института ИАБ, изменения сильнее всего затрагивают офисные профессии. Например, бухгалтеры или помощники юристов сталкиваются с тем, что часть их задач может выполняться автоматизированными системами. Это давит на рынок труда и заставляет компании пересматривать расходы на персонал. Однако эксперты подчеркивают, речь идет не о тотальном исчезновении самих рабочих мест, а скорее о масштабной трансформации. Прогнозы до 2040 года показывают, что сокращение части традиционных профессий может сопровождаться появлением именно новых специальностей. То есть мы постепенно с вами входим в эпоху, где навыки работы с искусственным интеллектом становятся базовыми. Уже сейчас специалисты, использующие нейросеть в ее работе, могут рассчитывать на более высокий доход по сравнению с коллегами без таких навыков.
Рынок труда не исчезает, нет, но он меняется. Он становится более требовательным к квалификации и быстрее реагирует на технологические изменения. Эксперты института ЯБ дают сдержанно оптимистичный прогноз. Внедрение искусственного интеллекта может стать важным таким двигателем для немецкой экономики, увеличивая ВВП страны в среднем на 0,8% ежегодно. Такая прибавка означает дополнительные ресурсы, которые могут быть направлены на развитие инфраструктуры и тех же социальных нужд. Энса Вебер называет искусственный интеллект одной из ключевых технологий нашего времени, подчеркивая, что она не столько разрушает рынок труда, сколько постепенно меняет его структуру. Автоматизация берет на себя те рутинные задачи, в то время как роль человека смещается в сторону более сложных и креативных функций. На фоне активного внедрения технологий все большее значение приобретают так называемые мягкие навыки, то есть эмпатия, живое общение, как мы с вами, и умение договариваться. Понимание принципов работы искусственного интеллекта становится сегодня преимуществом на рынке труда. Однако глубокая технологическая экспертиза требуется не всегда. В профессиях, например, связанных с работой с людьми, человеческий фактор по-прежнему играет ключевую роль. Алгоритмы пока ограничены в способности к сложному взаимодействию и тому же эмоциональному восприятию. Это и создает дополнительные возможности для тех из вас, кто готов адаптироваться к новым условиям. Сейчас подходящий момент для карьерного маневра. В Германии все чаще используется термин «Quereinsteiger». Это люди, которые приходят в новую профессию без классического профильного образования. Все больше работодателей, кстати, обращают свое внимание на практичные навыки, гибкость и способность быстро обучаться. В условиях структурных изменений на рынке труда именно готовность осваивать новое становится важным преимуществом, позволяя находить возможности даже в меняющейся экономической среде. Сегодня немецкий рынок труда проходит такой важный структурный переход. Экономисты обращают внимание, впервые в истории ФРГ число людей, выходящих на пенсию, превысило количество молодежи, вступающих в рабочую жизнь. На самом деле, как вы понимаете, это уже серьезный демографический сдвиг. На этом фоне традиционный культ тех дипломов и формального образования постепенно теряет прежнюю жесткость. Компании сегодня все чаще переходят к модели Skills-Based Hiring, найм на основе навыков. Теперь работодателям в Мюнхене или в том же Гамбурге зачастую важнее не название университета, а именно реальные навыки и опыт, которые кандидат может применять здесь и сейчас. Чтобы поддержать экономику, правительство Мерца запускает новое агентство Work and Stay. Это ведомство создается как попытка упростить и ускорить процессы трудовой миграции и интеграции специалистов. Главная идея, принцип – это одно окно. Иностранному специалисту больше не требуется проходить длительную цепочку согласований между посольствами, ведомством по делам иностранцев и биржей труда. Предполагается объединение этих процессов в более централизованную систему, что, соответственно, может сократить сроки получения разрешения на работу с нескольких месяцев до более короткого периода. Эта инициатива во многом является ответом на текущие демографические и экономические вызовы. Старение населения влияет как на рынок труда из-за нехватки молодых кадров, а также, соответственно, и на нагрузку пенсионной системы. Без притока этих квалифицированных специалистов дефицит кадра может увеличиваться. Именно поэтому мы с вами видим, что сегодня правила для мигрантов становятся более ориентированные именно на практичные навыки. Если у человека есть востребованная профессия от инженерных специальностей до программирования, Германия делает акцент на его реальных компетенциях, а не как раньше фокус был на признании диплома. То есть сегодня общая стратегия смещается в сторону именно скорости и эффективности, а агентство Work and Stay рассматривается как инструмент упрощения входа на рынок труда именно для квалифицированных специалистов. Но хочу вам сразу напомнить, что с января 2026 года минимальная зарплата в Германии, возможно вы знаете, официально выросла на 8,4%, достигнув отметки в 13,9 евро в час.
На самом деле для человека на полной ставке такая прибавка означает нижний порог дохода около 2343 евро брутто в месяц. Сильнее всего этот эффект ощутят те, кто работает в сфере с традиционно невысокой оплатой труда, например, сотрудники кафе, ресторанов и работники сельского хозяйства. Более того, правительство уже заявило о следующем шаге. С января 2027 года планка должна увеличиться до 14,6 евро. Однако на самом деле сегодня рынок труда развивается в условиях замедленной динамики, пока минимальная зарплата растет, общий рост доходов в стране составляет около 3,1%. В период дополнительных инфляционных бонусов, когда компании активно компенсировали рост цен на энергоносители, постепенно завершился. Эксперт Энцо Вебер из ИАБ отмечает, что экономика сталкивается с повышенной нагрузкой и бизнесу становится все сложнее поддерживать прежний уровень затрат на персонал. В сельскохозяйственном секторе, например, работодатели идут на поэтапное повышение зарплат, около 10% роста распределяется до 2028 года, чтобы снизить нагрузку на отрасль. Существенные изменения также ожидаются 7 июня 2026 года, когда, напомню, вступит в силу Европейская директива о прозрачности зарплат. Для немецких компаний это означает переход к более открытому формату оплаты труда. Работодатели будут обязаны указывать диапазон зарплат в вакансиях или предоставлять эту информацию на ранних этапах собеседования. Кроме того, сотрудники получат право запрашивать данные о средних доходах своих коллег на аналогичных должностях с разбивкой по полу. В случае выявления необоснованных различий в оплате труда компании могут быть обязаны провести внутреннюю проверку и скорректировать эти выплаты в соответствии с требованиями законодательства. И еще один важный вопрос на сегодня, который я хочу объяснить. Это как легально закрепиться в стране. Многие иностранцы, живущие в ФРГ, часто путают права, которые дают бессрочный вид на жительство, ПМЖ, и полное гражданство. На первый взгляд оба статуса позволяют жить и работать в стране без серьезных ограничений, но различия проявляются в деталях, от уровня защиты при возможной утрате статуса до права участвовать в политической жизни Германии. Если вы планируете связать все-таки свою жизнь с Федеративной Республикой, важно понимать, на какой ступени иммиграционной этой лестницы вы сейчас находитесь. На нижней ступени находятся так называемые нерезиденты-посетители. В эту категорию входят все, например, от туристов, приезжающих на выходные в Берлин, до владельцев недвижимости, которые не проживают в стране постоянно. Граждане привилегированных стран, таких, например, как США, Канада или Австралия, пользуются безвизовым режимом, но при этом действуют в рамках правила 90 дней. В любом 180-дневном периоде можно находиться в шенгенской зоне не более 3 месяцев суммарно. Превышение этого срока даже на короткий период может привести к серьезным последствиям, включая даже ограничения на последующие въезды в страны Европейского Союза на несколько лет. Для граждан стран с визовым режимом, таких как Индия или Китай, требования более строгие. Им необходимо получать разрешение на въезд даже для краткосрочных поездок к родственникам. Общее правило при этом остается одинаковым. Если ваша цель остаться в Германии дольше 3 месяцев, туристический формат пребывания вам не подходит. Необходимо заранее, до пересечения границы, подавать документы на долгосрочный вид на жительство. Сегодня также миграционные службы уделяют повышенное внимание и цели вашего визита, и попытки изменить статус внутри страны без предварительного оформления соответствующих документов часто приводят к отказу. Для граждан Евросоюза и Шенгенской зоны правило 90 дней формально не применяется в том же виде, однако вы не подумайте, что это полная такая свобода от административного контроля. Как только вы решаетесь осесть, например, в Германии окончательно, в силу вступает обязательная регистрация по месту жительства. Без этой справки из ведомства по делам граждан Бюргерамт у вас может не быть полноценного подтверждения статуса регистрации, а соответственно могут возникнуть ограничения при открытии того же банковского счета, заключении договора на интернет или оформлении некоторых видов страховок.
На самом деле медицинский вопрос – это одна из сфер, где чаще всего возникают сложности у приезжих. Владельцы европейской карты страхования защищены. Они получают неотложную помощь на тех же условиях, что и застрахованные в государственной кассе Германии. Это покрывает экстренные случаи и базовые медицинские услуги. Но для граждан стран вне Европейского Союза ситуация отличается. Без частной туристической страховки визит к врачу может обойтись дороже. Например, вызов скорой помощи в Берлине может стоить несколько сотен евро, а пребывание в стационаре существенно больше в зависимости от вашего случая. Дальше, официальное проживание в стране. Это такой статус, который требует выполнения определенных условий, установленных миграционным ведомством. Вид на жительство сейчас выдается под конкретную цель, например, учеба, работа по востребованной специальности или воссоединение семьи. Важно здесь учитывать, что просто жить в Германии без основания для пребывания невозможно. Каждое решение ограничено по сроку и связано с конкретной причиной пребывания. Если же человек приехал по учебе и прекращает обучение, его статус соответственно подлежит пересмотру, а система Work and Stay фиксирует изменения в рамках стандартных процедур миграционного контроля. Для граждан Евросоюза действует принцип свободы передвижения, который позволяет пересекать немецкую границу без виз, имея на руках лишь национальное удостоверение личности. Первые 90 дней такого пребывания не требуют дополнительных обоснований, однако юридическая особенность заключается в том, что по истечению этого срока право на нахождение в стране должно быть подтверждено основанием. Если человек планирует, например, остаться дольше, он должен либо работать, либо иметь статус самозанятого или проходить обучение. Сейчас немецкие власти стали более внимательно проверять так называемое право на свободу передвижения. Если вы приехали искать работу, будьте готовы предоставить в кадровое агентство подтверждение вашей активности, копии отправленных резюме, приглашение на интервью или регистрацию на профильных платформах. Германия больше не рассматривает длительное пребывание без трудовой активности как устойчивую ситуацию. При отсутствии прогресса ведомства по делам иностранцев могут инициировать проверку статуса пребывания и предложат покинуть страну в рамках установленных процедур. Особое внимание также уделяется и вашей финансовой самодостаточности. Если гражданин Европейского Союза не работает, он должен подтвердить наличие достаточных средств на счету и действующего медицинского полиса, который покрывает основные риски. Это необходимо для того, чтобы избежать дополнительной нагрузки на социальную систему самой Германии. В отличие от прошлых лет, сейчас миграционные службы обмениваются уже данными с налоговыми органами в автоматическом режиме. Если система фиксирует, например, отсутствие официального дохода и уплаты взносов, может быть инициирована проверка вашего статуса, что иногда, соответственно, влияет на последующее решение, включая возможное оформление досрочного пребывания. Для тех, кто приезжает в Германию из-за пределов Евросоюза, правила игры существенно строже. Главная здесь цель для такого мигранта – это заветная пластиковая карта, то есть вид на жительство. И здесь важно не перепутать. Путь к документам зависит от цвета вашего паспорта. Если вы из привилегированных стран, вроде Соединенных Штатов Америки, Канады или Австралии, вы можете прилететь в Берлин как турист и уже на месте в течение 90 дней подать документы на ВНЖ. Но для граждан большинства других стран, как я сказал, включая Индию, Китай или ту же Турцию, действует иной порядок. Оформление национальной визы категории D обычно требуется в консульстве на вашей родине до пересечения границы. Список документов для получения ВНЖ сегодня напоминает такую небольшую диссертацию. Кроме контракта на работу или справки из университета, необходимо подтвердить и свою финансовую состоятельность. Чиновники для вас в ведомстве по делам иностранцев внимательно проверяют выписки по счетам, чтобы оценить, насколько человек способен самостоятельно обеспечить свое пребывание. Также важен и срок действия загранпаспорта. Если он у вас истекает через 3 месяца, ВНЖ обычно выдается с учетом этого периода, а не на более длительный срок. Временный статус в любом случае остается ситуацией, которую необходимо регулярно будет продлевать. Но настоящая стабильность начинается после 5 лет легальной жизни в стране.
когда открывается доступ к ПМЖ. Этот статус бессрочный, он не требует подтверждения интеграции. Один из ключевых критериев – это пенсионные взносы, не менее 60 месяцев. То есть, по сути, Германия таким образом фиксирует, что человек внес свой вклад в систему, к этому добавляется сертификат языка B1 и отсутствие проблем с законом. Даже с ПМЖ в кармане человек остается иностранцем, я имею в виду в юридическом смысле. В отличие от граждан Европейского Союза, участие в выборах на местном уровне недоступно. Если говорить уже о полной политической интеграции и максимальной защите вашего статуса, то следующим шагом, соответственно, становится получение немецкого гражданства. Сегодня немецкое гражданство – это, я бы сказал так, высшая лига юридической защиты. Если вид на жительство – это по сути аренда права на жизнь в стране, то гражданство – это уже полноценное закрепление вашего статуса. Самая важная новость, которую ждали миллионы, с 27 июня 2024 года, напомню, в Германии официально разрешено двойное гражданство. Больше не нужно выбирать между своими корнями и будущим. Во многих случаях можно сохранить паспорт своей страны и получить немецкий. Это серьезный сдвиг, ведь вы знаете, раньше ради немецкого паспорта многим приходилось фактически отказываться от прежнего гражданства. Для тех же, кто привык к ограничениям ПМЖ, статус гражданина открывает возможности, которые раньше были для вас закрыты. С немецким паспортом вы перестаете быть гостем в Европе. Кстати, вы можете и путешествовать, и переехать жить, и работать в любую точку Европейского Союза, хоть в Испанию, хоть в Данию, и это все без виз и дополнительных разрешений. Кроме того, только паспорт дает вам полное право голоса. Вы получаете возможность участвовать в выборах всех уровней, от местных органов до Бундестага. Для людей без гражданства, которые раньше были ограничены правилом 90 дней, это уровень свободы передвижения, о котором раньше можно было только говорить теоретически. Путь к паспорту сегодня действительно стал короче, но требования кандидатам остаются строгими. Основных путей 3. Первый. По происхождению. Если ваши родители немцы, но там есть нюансы, связанные с датой рождения. Второй, самый массовый, это по месту жительства. Стандартный срок натурализации сократили с 8 до 5 лет. Вам нужно подтвердить знание языка на уровне B1, сдать тест «Жизнь в Германии» и, главное, доказать свою финансовую независимость. И третий путь – через брак с гражданином Германии, где сроки могут быть короче. Оформление документов – это длительный в Германии такой бюрократический процесс, требующий вашего терпения. Он может занимать время из-за нагрузки на ведомство, но результат перекрывает все сложности. Вы получаете те же права, что и люди, родившиеся в Берлине или Мюнхене, и ваш статус становится максимально защищенным в рамках закона. Гражданина Германии, как правило, крайне сложно лишить паспорта или вообще выслать из страны, что дает высокий уровень стабильности и вашей защиты. На этом пока все. Ставьте цели, учите язык и забирайте свои права по максимуму. Спасибо за просмотр.